185-я. Всем привет! Мы с Альбертом испытываем летающее блюдце. Мюсли. Новая насадка. $185. Такая новая насадочка, шариковая. Типа роликов от интернета, только одни такая круглая. Это он только приехал. И все. Не сегодня, когда во вторник. Вот на этой неделе. Нет, вот это. Даже не интересно, сильно быстро. Она не будет, одна тестовая. Она все равно вся кривая. Ну ты компот уж с утра бьется. Третий день. 185 ударов в одну. 185 кривизны, да?